Ну что, дело сделано. Осталось совсем малое. Что у нас там по плану? Ну, все сделано. Отлично. Сейчас еще раз коротенько по списку пробежимся. Ну, вроде все есть. Так, отмечу, что все это есть. Это есть. Осталось запустить систему. И дело в шляпе. Сейчас только что спать захотелось так сильно. Нет, неужели опять этот долбанный сон? Ну почему? Похоже, я вновь не могу пошевелиться. И кажется, во мне что-то ползет. И это что-то явно очень мохнатое. И оно подбирается ко мне все ближе и ближе. Неужели это... О, блин, где мемы? Нет. Капец, приснится же такое. Жесть просто. И это не в первый раз уже. Что у нас система? Ну, давай. Все равно она уже готова. Погнали. Так, быстро проверяем нашу систему. Здесь все должно пройти гладко, потому что особых изменений не было. В последний раз модуль постройки под владельца отказывался работать адекватно, поэтому заменим его на генерацию случайных параметров на основе известных данных о самом владельце. И будем надеяться на лучшее. Ну что, во имя логики, обихода и всего остального мы начинаем. Ну что ж, приходят новогодние праздники, а значит, пора подводить итоги этого года. Он принес нам немало невзгод, трудных испытаний, а также тяжелых выборов и решений, с которыми мы сталкивались на протяжении всего этого времени. Однако, несмотря на творящийся вокруг хаос, некоторым все же удается сохранять самообладание и веру в лучшее. И что не менее важно, веру в людей. В Кимкаграде же все относительно спокойно, что безусловно является хорошим знаком для нас. Для кого нас, спросите вы? Мы – инициативная группа независимых ученых, которая решила провести научный эксперимент, целью которого является восполнение баланса теплоты и добра в этом мире. Поэтому, воспользовавшись атмосферой праздника, мы решили порадовать совершенно случайную выборку людей, которые, как оказалось, нуждаются в этом более всего. Каждый участник эксперимента получит свой собственный экземпляр нашей последней разработки, не имеющих аналогов в мире и за ее пределами, кстати. Особое и неповторимое произведение искусства с кодовым наименованием К-26.
Не буду напоминать, что каждый из нас вложил в этот проект большое количество собственных ресурсов и сил. Мы надеемся, что наши попытки изменить ситуацию в мире в лучшую сторону обязательно будут успешны. А теперь, когда на улице можно лицезреть снежный ковер и ощущать запах хвои, мы постараемся рассказать вам одну замечательную историю. Опять? Надеюсь, хоть в этот раз обойдется без требований и угроз. Привет, Огден. Что-то нужно? Да, нам снова потребуется твоя помощь с доставкой подарков. О, с этим ко мне. Что, неужто ли опять мемы доставлять будем? Нет, на этот раз нечто более ценное. Что может быть ценнее мемов? Скажи, ты сейчас шутишь? Да, есть тут кое-что. Надеюсь, у тебя есть парочка лишних рук, чтобы помочь с этим. Ведь посылки будут довольно габаритными. Не переживай. У меня есть помощник. Отлично, борода у тебя есть. Новенький костюм мы тебе отправим. Список получателей, инструкции. Жди вскоре на почте. Да не переживай, сделаем все в лучшем виде. Не переживай, я знаю, как тебя искать. Ну что, мой друг, вот и работенка под Новый год появилась. Неудобно все же здесь балкон расположен в доме. Еще и лезть на второй этаж. Так, давай аккуратно затягиваем посылку ближе к стене и отправляемся на следующий адрес в списке. Сейчас. Главное ни обо что не стукнуть коробку. Вот, еще совсем немного. Да чтоб А ее. вот засада. Так, бросаем все как есть, быстро осматриваем и валим, пока Лера не проснулась. Да, вроде все ок. Убираем. Живее! Молодые люди, а что вы здесь делаете? Ну, мы... Это тут... Да? Новый год еще не наступил. Вы здесь в костюмах. И я вроде пока еще ничего не заказывал. Неужели вы пытаетесь меня ограбить? Не. Эх. Ё-моё, а зачем вы мне кемку сюда привезли? Еще в такой подарочной коробке. Это не совсем кемка, но думаю, ты найдешь, что с ней сделать. Считай это новогодним подарком. Не совсем. В смысле? Выглядит как настоящее. Ну, потом сама посмотришь на нее поближе. Возможно, поймешь, о чем мы. Кое-кто попросил нас ее доставить сюда. Кое-кто. Лучше не спрашивай. Надеюсь, ты будешь довольна. Ладно, в любом случае выглядит все довольно интересно. Мне нравится. Раз уж вы тут, то пойдем на кухню, и я вас... Ну, если я что-нибудь найду, то чем-нибудь вас угощу. Ну, точно чай будет. Ну и раз вы здесь, то, может быть, еще и диван перенесем. Пожалуйста. Блин, больно вообще-то. Вот я и снова дома. Хо-хо-хо-хо-хо. Дело сделано. Ведь это был последний адрес в списке. Теперь посмотрим, насколько ребята остались довольны своими подарками под елку. Так, кто это у нас тут? Пищ.
Здравствуй, Санта. Хочу для начала сказать, что не верю в тебя. Ну а что? Да, сколько раз в детстве я просил писпи. Даже вел себя хорошо, вроде бы. А ты подкладывал мне свинью. Помнишь, да? Как подарил мне свинью-копилку. Ну ладно, это дело было. Вообще-то я хотел извиниться и поблагодарить тебя. Подарив мне Кема, я обрел счастье, которого мечтать не мог. Вот уж действительно, пока не прочувствуешь, каково это, не поймешь. Представляешь, возвращаешься домой, а тебя ждет вот такой подарок, с которым можно говорить о чем угодно, смотреть вместе что угодно и делать что-то для нее в радости. Нет, не то, чтобы она ничего не делает. Без нее я бы пропал. Бывает, сидит спокойно, а потом резко вжух, и вся квартира сияет. Могу сказать, что навык готовки у нее на высоте. Один раз, правда, немного пересолил картошку, когда засмотрелась на песика в окно. А так все отлично. К чему я это? А, да. Каждый день стал лучше прежнего. И спасибо тебе за это большое. Я надеюсь, что в следующем году, как говорится, хороших моментов будет столько же, сколько дней в году. Ну все, нам пора пить печенье. С Новым годом! PSP, значит, хотел, а я ему свинью подкладывал. Так надо же было совместить размеры PSP, размеры свиньи-копилки, накидать туда денежков, разбить потом, когда она заполнится. А там внутри и денежки, и PSP. Ну что ж ты ее просто так на полку-то поставил, Пич, а? Надеюсь, с этим подарком у тебя все будет гораздо лучше. Здравствуй, дорогой Санта. Огромное тебе спасибо за возможность сорвать джекпот среди новогодних подарков. Конечно, пара слов благодарности не способны уместить весь спектр распирающих меня положительных эмоций. И все же, поверь, прыгаю от радости до самого потолка. Понимаешь, Санта, какая штука, я никогда не праздновал Новый год. Сторонился хлопот и суеты, да и не было никого, с кем можно было разделить праздничную атмосферу. А тут, повинуясь неожиданному внутреннему порыву, поставил в угол маленькую елочку, повесил на нее угловатую звездочку, парочку цветастых шариков и не прогадал. Признаться, знатно опешил, проснувшись ранним утром и обнаружив огромную разноцветную коробку, еле поместившуюся в узкое пространство съемной однушки, внутри которой, среди мягких подушек и теплых одеял, мирно посапала сама Кемка. А помнится мне дали до сих самых пор. Не жалуюсь, не подумай, даже наоборот. Как сейчас помню задумчивый взгляд, которым Кема исследовала мое аскетичное жилище, грея ладошку о кружку с горячим кофе. Теперь-то понятно, что она подсчитывала количество необходимых украшений. Но тогда я не подозревал, насколько насыщенным будет этот день. Принести елочку побольше, сохранившую освежающую прохладу и пряный запах настоящей хвои. Маленькую елочку ни в коем случае не выкидывать. Пусть стоит рядом с мамой. Закупить огромный мешок гирлянд, намотать их на каркас из проволоки, чтобы получились милые светящиеся зверушки. Приобрести мишуры, развесить ее везде, где только можно, а вместе с ней невероятное количество игрушек разнообразных форм, цветов и размеров. Вырезать из бумаги множество снежинок, наклеить их на окна. И самое главное, разложить повсюду ароматные мандарины, на которых можно ткнуться рукой в любой момент. Процесс оказался невероятно веселым и увлекательным. Кема носилась как заведенная, озаряя все вокруг своим заливистым смехом. Я старался не отставать. Множество улыбок подарила Кема случайным прохожим, работникам кафе, сувенирных лавок. Каждый раз я как завороженный наблюдал, как она проявляет невероятную доброту и участие, согревая нуждающихся трепетной заботой и теплыми словами поддержки, словно кружкой горячего какао, в котором тает сладкий, тягучий, словно сыр зефирки. Еще раз спасибо за прекрасный подарок. С наилучшими пожеланиями, Санта. Поздравляю тебя и всю твою команду с Новым годом. Ну, конечно же, пожалуйста. Обращайтесь. Мне для вас ничего не жалко. Так, кто это у нас? Ой, а кто же отправитель? Ну, раз подарок дошел, значит, отправитель доволен. А судя по содержанию самого письма, очень доволен. Что ж, оставим как есть. Будь здоров, не болей, кушай вкусно, крепко, часто, спи, как маленький олень. С Новым годом, незнакомец. А теперь перейдем к следующему сообщению. Привет, Санта. Спасибо тебе за такой подарок. Кема, она правда классная и так тепло обнимается. Поначалу у нее был такой
внимательный, взволнованный взгляд. Она изучала все находящееся рядом. И, кажется, она пахла мандаринами. Вчера вечером мы решили выпить по кружке горячего чая с имбирем и корицей, укутавшись в мягкие пледы. Мы говорили буквально обо всем. Обычно из меня и клещами пару фраз не вытащишь. О, нет, Кеми, стой! Кажется, что-то только что вывалилось из холодильника. Нет, и извини, мы не можем съесть весь сыр в доме. Нужно оставить что-то хотя бы на Новый год. Да, Санта, у нее научно необъяснимая тяга к сырному. Теперь у нас тут на столе стоит бри, моцарелла, ламбер, маасдам, огромная бобина какого-то сыра, сырная пицца и кажется, еще Кема несет сырный бутерброд и кружку кофе. Чувствую, у кого-то сейчас будет очень сырный перекус. Думаю о том, чтобы присоединиться. Кстати, Санта, ты знал, что она нереально сильная? Мы играли в настолку, и Кема одной рукой подняла диван просто потому, что туда закатился упавший со стола игральный кубик. Ой, говоря о силе, на днях мы с нашими друзьями Аидкой и Кларой были в женской качалочке. Ох, и позанимались там на славу. До сих пор мышцы болят. А Кемке хоть бы хны, как огурчик. Стоит, сверкает мышцами, бегает по 15 километров без устали. Блин, вот бы мне так уметь. Так позанимаешься вместе, рядышком. И как замотивировался. И пошел работай над собой. А иначе мотивационный по булочкам. Хи-хи. Подытоживая мое письмо, искреннее спасибо тебе, Санта, и с Новым годом. Пусть у тебя и твоих оленей все будет хорошо. А я пойду кушать сырные бутерброды. О, Юленька, приятно слышать, что ты рада своему подарку. Да, Кема она такая. Она такая прям... Ух! Видела бы ты, как мы Кемок недавно на складе разнимали. Была та еще история. Благо, хоть сыр помог их утихомирить. Хорошо, что вы приятно и с пользой проводите время в зале. Молодцы, девчонки! Санта, у нас проблема. Ну вот, что еще такое? Наши Кемки на складе что-то наделали. Я и так и не смог их остановить. Что делать? Что делать? Что делать? Нужно придумать. Куда тут думать? Они же все там разнесут нам. Так, эти ученые что-то говорили про кнопку выключения? Да вроде нет. Такс. Что любит у нас Кемка? Конечно же, сыр. Точно. Бери весь сыр, что у нас есть, и тащи его на склад. Будем задабривать сейчас. Уже бегу. Надеюсь, это сработает. Фух. Хорошо, что это сработало. Да. Правда, с ним действительно нужно быть аккуратным. Ты видел? Одна из них настолько разошлась, что даже кусок моей перчатки откусила, когда я тянул к ней сыр. Да, давненько такого веселья у нас не происходило под Новый год. Зато теперь все Кемушки успокоились, а мы можем продолжить работу. Дорогой Санта, пишу тебе это письмо, чтобы сказать спасибо за подарок в этом году. Ты превзошел себя. К-26 просто великолепна. Она очень мягкая, нежная, добрая и заботливая. От нее приятно пахнет сыром и грибным супом. Живем мы хорошо, душа в душу, можно сказать. По вечерам мы садимся на диван, и Кема проходит для меня игры. А я пью чаек с обибодами и иногда засыпаю под тихие комментарии и мерное клацанье кнопок геймпада. Выходить на улицу она не очень любит. Ну, впрочем, как и я. Но когда мы все же решаем выйти погулять, то есть очень занятная история об этом. На наших прогулках мы периодически встречали бездомных животных, которых Кемка начала брать к нам домой. Когда их набралось уже 20 штук,
и спокойно спать уже не представлялось возможным. И только я хотел поговорить о том, чтобы их кому-то раздать, что-то с этим сделать, так как жить совсем стало сложно, как на следующее утро увидел во дворе построенный приют для животных с названием «Счастье». Откуда взялись средства и материалы, до сих пор ума не приложу. Она начала там работать одна, и при этом все успевала. И подлечить питомцев, и поиграть с каждым из них, и убраться в вольерах, и красиво сфотографировать для профиля на сайте приюта. Там когда-то одинокие брошенные кошечки и собачки быстро находят себе подходящих хозяев. Имена же Кемка дает своим четвероногим подопечным весьма необычные. Плодвушка, Крипоксер, Господинушка, Своят. Со временем я и сам стал участвовать в жизни приюта, помогая с каждодневными делами. И постепенно стал чувствовать, что становлюсь добрее и счастливее. Вот такая история. Спасибо еще раз тебе, Санта, за подарок. На будущий Новый год я, пожалуй, ничего не загадаю. Ну, если только, чтобы все жили в мире, и все у всех было хорошо. О, Кемушка всегда славилась своей заботой и бережным отношением и к окружающим ее людям, и к своим домашним питомцам. Видимо, и наши подарки переняли эту особенность от нее, что даже по-особенному греет мое сердце. Привет, Санта, это я, Крипоксер. Вот нашел твой почтовый адрес на коробке от подарка и решил написать тебе письмо благодарности. Спасибо большое за мою Кемку, она классная. Только-только приехала и, знаешь, уже включила режим гиперактивности. Вывалилась из коробки такая и давай то тут, то там наводить порядок. Смотрю на нее и любуюсь, самому хочется сделать больше, лучше и качественнее, глядя на все это великолепие. Знаешь, я так и замотивирован на разные штуки благодаря ей. Как вы вообще с ней договорились на эту авантюру? Ну, это уже не мои заботы. Я просто рад тому, что она есть со мной. И даже ситуация с ноутбуком помогла решить, представляешь? Как узнала про это, так сразу такая, что? Ну, до сих пор не вернули. Жесть. Ну, давай мне адрес, пойду с ними разбираться. И действительно пошла, помогла мне, как это делает обычно. Приходит такая к ним исхода, ноутбук сюда, обормоты, а то все ваши кулипасы поотрываю. Вернулась домой, хоть и немного недовольно фыркнула, но быстренько по своим базам нашла нужный BIOS для процессора. Сама же прошила его и потом уже начала работать за ним. Какая Кема молодец. Ну, как молодец. Отжила у меня один ноутбук, ну, в принципе, у меня еще есть один. Не беда. Прикинь, после этого сама же начала изучать все эти наши 3D штучки. Сначала простенькие уроки выполнила, затем пошла изучать базовые концепты работы в Blender. Потом UV развертку, топологию, там постановку сцены, свет и прочее. Теперь мы с ней даже модели вместе ради спортивного интереса делаем. Пытаемся понять, почему что-то не получается, обмениваемся идеями и вообще все делаем в этом плане вместе. Как же хорошо, что благодаря ей у меня теперь появились силы стать лучше. С наступающим Новым Годом! Всех благ тебе и твоим помощникам. Спасибо еще раз, Санта, за такой невероятный подарок к Новому Году. Ох, Кемушка, как обычно, умеет приятно удивить нас. Письмо. А вот у нас письмо с аудиофайлом от музыкального коллектива Кемкята. Так, что же вы здесь мне прислали? А, так это даже не голосовое, это песня. Что ж, не скажу, что это неожиданно. Прошлые песни были великолепны, так давайте послушаем эту.
Мне в радость руку твою взять и знать, что ты сейчас держишь мою. Пусть время будет крепко спать, пока мы здесь проводим вместе праздник. Далеки друг от друга, но в то же время мы вместе. Тут танцуют тени и все планеты, глядя на тебя уже в пляс хотят. Ну давай же к нам повод не ищи, вместе до утра взявшись за руки. День скрывает тьма, мы здесь ради тебя. Поджигаем те огни пламенем сердца. Давай же ты, смеясь, забудешь обо всем вместе с нами, вместе с нами. Пускай приходит год, и люди вместе с ним, как и каждый сон, становится родным. Тебя ото всех невзгод спрячу там внутри, вместе с нами, вместе с нами. Быть может, само сердце плачет, утопает все в слезах. Успокою тебя нежно, сказав тебе, держу его в руках. И если казалось, что жизнь проходит мимо тебя, тогда мы пойдем, несмотря на все, сказку создадим, будет хорошо. Отогнав беду, молнию свою никогда уже не забыть. Хочешь, мы взлетим прямо в этот час? Протяни ладонь, молча сказав «да». Стук твоего сердца со мною бьется в такт. Мы взлетаем, мы взлетаем. Пускай приходит год, и люди вместе с ним, как и каждый сон, становится родным. Тебя ото всех невзгод спрячу там внутри, вместе с нами, вместе с нами. Куда ведет звезда, там жди сотни подарков. Она зовет поближе танцами из бликов. Мы тут устроим праздник, а тут познаем счастье. Под боком будет солнце и никак иначе. Куда ведет звезда, там жди сотни подарков. Она зовет поближе танцами из бликов. Мы тут устроим праздник, и тут познаем счастье. Под боком будет солнце и никак иначе. Свет разгонит тьму, и глядя на тебя, я чувствую тепло, будто навсегда. Давай же ты сейчас напишешь этот год вместе с нами, вместе с нами. В наших мечтах.
Ай, хороши кемкята, ноги так и пускаются в пляс. Хочется отбивать ритм, хочется махать руками, хочется подпевать, да жаль, слов не знаю. Но ничего, еще пару-тройку тысяч раз послушаю, чтобы ушки ублажить, и буду вместе с вами петь. Ха-ха-ха-ха. Дорогой Санта, спешу поблагодарить тебя за такой щедрый и замечательный подарок на Новый год. Ты самый лучший. Приехала моя кемыш в такой яркой, красивой подарочной упаковке, внутри которой, помимо самого клона, находилась сувенирная утюг катана. Теперь она красуется на стене в моей комнате. Сестричка выполняет свою роль на ура. Я такого мечтать не мог. Расплываюсь от счастья буквально от знания того, что она тут рядом со мной. Беседуем часами, гуляем и прекрасно проводим время. Сразу, как подобает по нашей традиции, я встретил ее двойной логикой. Вот только одной порции оказалось мало. Вот пошла вторая, третья, а затем, в общем, весь месячный запас лапши ушел. Ну ничего, теперь хоть знаю, что сыр оказывает на нее более существенный эффект. Она мне еще тогда говорит: «Братик, хочу еще». А нету, сестричка, нету больше. Кто-то все съел. И мы как давай хохотаться с этого. Очень радостно мне смотреть, когда она в таком приподнятом настроении. Решили с кем пройтись по городу в поисках видеокассет. Ну, то есть логика, конечно же. Восполнять силочку надо на всем. Идем, значит, по одному району. Пусто. Во втором набрали несколько штучек, в третьем немного набрали. Решили идти дальше. Попутно обсуждаем всякие наши любимые штуки, поздравляем людей на улице с Новым годом, и вот это вот все. Направляемся в центр, ведь там должен быть выбор побольше. И тут из-за поворота выплывает банда каких-то местных отморозков. Кажется, их было 7. Проходя мимо меня, все приметили у меня пакет с ценным содержимым, и давай пытаться его отобрать. Я же как мог пытался отбиваться от них. Вдруг слышу заветное бац-бум-бам и лишь стоны этих утырков. Не успел я опомниться, как Кема разделалась с последним, грозно приговаривая: «Разве что твой адрес не знаю, то пришлось бы тебе дверь менять по шкуда». Ну и закинула в мусорный бак после этого. Жесть, просто жесть. Потом смотрит на меня и произносит: «Буду знать, как к моему любимому братику приставать». И обняла меня крепко-крепко, прям до хруста. После этого никто в городе даже не пытался подходить ко мне. А сестричка смогла найти для меня хорошего мастера рукопашного боя в городе, чтобы я встал на правильный путь дрюки и начал совершать свою форму. Ох, вот это я понимаю подгон накануне праздника, Санта. Спасибо тебе огромное, Санта. Это самый лучший подарок на Новый год. Ох, Кемочка, молодец какая. Никого в обиду не даст, особенно своего родного братца. Хорошо, что ваши похождения так закончились. Видать, это та самая сила дрюки, о которой мне рассказывали. Хо-хо-хо-хо-хо. Вспомнил я тот случай, когда мне шериф звонил по одному адресу из списка. Интересно, как тогда эта история происходила на самом деле? Ю-ху-ху! Здравствуйте, вас беспокоит шериф? Да, чем могу быть полезен, шериф? Новый год еще не наступил, так что подарки вам пока рано доставлять в отдел. Я звоню вам по иному поводу. На месте последнего вызова была найдена коробка с непонятной маркировкой модель К-26, а на этикетке указан ваш номер. Не желаете это прокомментировать? Модель К-26? Интересно. Действительно интересно. Возможно, кто-то решил так подшутить надо мной, ну и оставить следы, будто это моих рук дело. Но я не думаю, что я и мои помощники имеем какое-то отношение к данному случаю. Возможно, у вас будут какие-то детали. Наш сотрудник был найден в бессознательном состоянии на месте вызова. Он был в состоянии передозировки пиццей. Повсюду были разбросаны кусочки сыра. Соседи жаловались на громкие звуки и грохот, поэтому смею предположить, что там происходила какая-то вечеринка. Сейчас наш парень находится в реанимации. Остальных улик, помимо этого и странной коробки, обнаружено не было. Звучит действительно странно. Возможно, ваш сотрудник решил присоединиться к вечеринке. Ну, знаете ли, эти молодые люди, когда заприметят видную, красивую девушку, не могут устоять, Простите, вспомнил свое
прошлое. А где, собственно, вопросы ко мне? Я, как, впрочем, и вы, довольно занятой человек, между прочим, и времени свободного у меня не так уж много. Модель К-26. Что это еще за штука? Неужели это какое-то оружие или наименование запрещенного препарата, который начали тайно распространять у нас под носом? Не думаю, что вам стоит это знать, шериф. Я шериф, и я обязан знать все, что происходит в моем городе. Простите, шериф, но вы не поняли. Вам действительно лучше ничего об этом не знать. Но спешу заверить, что ничего противозаконного там нет. Можете на меня положиться. Так значит, вы что-то все же знаете. Тогда вам действительно придется прояснить мне ситуацию, иначе вы будете первым подозреваемым в ходе расследования. Ладно. Подарки в рамках закона и доставка подарков – все разрешено законом. Моя совесть чиста. А я еще раз попрошу вас не ввязываться в это дело. Это еще почему? Понимаете? За этим стоит серьезная группа людей, которым очень не понравится, если вы попытаетесь помешать выполнению их плана. Уверяю вас, лучше не вмешиваться. Так, и что же они могут сделать мне, шерифу? Да что такое? Да, я признаюсь, что это моих рук дело. Я действительно доставил ту посылку. И мне действительно жаль, что ваш сотрудник попал под раздачу, так скажем. Однако ни посылка, ни ее применение не являются опасными для общества. Поверьте мне. Ну ладно, допустим. А что касается этой тайной группы людей, точно стоит доверять? Подумайте, пока у вас еще есть время выбрать сторону. Да, я полностью уверен в этом. Боюсь, что на пути к достижению своей цели такие люди могут применить самые страшные вещи, если вы попытаетесь стоять у них на пути. Но знайте, что их цель в конечном итоге благая. Они действительно желают улучшить наше общество. Откуда вы это знаете? Я знаю, но боюсь, распространение информации меня самого может подвергнуть опасности. Просто знаю, что они делают с подобными людьми вроде нас с вами. У меня не осталось выбора. Они похищают людей и заставляют делать мемы. Мемы? Да, мемы. И лучше даже не представлять, какими способами они этого достигают. Это какая-то шутка сейчас. Санта, вы надо мной прикалываетесь? Понимаю, насколько абсурдно это звучит со стороны. Но знайте, эта ситуация намного серьезнее, чем кажется. Мы с вами давно знакомы. Думаю, вы можете мне доверять даже в таком деле. Пожалуйста, ради вашей сохранности лучше не лезьте. Деятельность этой группы я беру под собственную ответственность. Если что, вы знаете, кого вызывать. Да, это звучит как бред, но судя по вашей интонации, похоже, вы не врете. Я доверюсь вам и в этот раз, но знайте, что вы не сможете избежать правосудия, если что-то произойдет. Я вас никуда не отпущу. Ну что же, тогда у меня все. Всего доброго. Обещаю, ничего не будет. И вас, шериф, с наступающим Новым Годом! Надеюсь, эти ученые хотя бы мой телефон не прослушивают. А то еще проблем с ними мне не хватало. Ладно, поехали на следующий адрес. А вот, видимо, и тот самый адресат, о котором упоминал шериф. Здравствуй, дорогой Санта. Спасибо за такой отличный подарок в канун Нового года для меня. Еще и в такой красивой упаковке, вообще кайф. Кема выглядит и ощущается очень классно, да и в целом с ней не соскучишься. Мы и поговорить можем, и пойти погулять, и даже позвонить в техподдержку ради шутки, ведь она знает, чем их подколоть. А когда нам оттуда звонят обратно, то она врубает свой режим умного автоответчика, что создает еще больше забавных ситуаций. Порой вместо будильника выступает, как начнет свою вот это вот «подору-подору» кричать на весь дом,
то мне сразу понятно, что пора вставать. В общем, и в хозяйстве пригодится, и в целом как человек супер. Не так давно с нами произошла занятная история, о которой я тебе хочу здесь рассказать. В один из дней, который мы проводили вместе, Кема решила заказать 20 или 30 коробок пиццы. Видимо, у нее разыгрался зверский аппетит, и она захотела перекусить. Однако после курьера приехал местный полицейский, видимо, опять та ворчливая соседка решила добавить нам проблем. Черт ее знает, что на этот раз ей не понравилось. Видите ли, у нас громко музыка играла, которую мы и не слушали. Бедолага полицейский приехал на вызов, но он даже не подозревал, что его здесь ожидает. Ну а Кема что? Вновь решил воспользоваться своей замечательной смекалкой. Предложила ему спор. Мол, кто больше коробок пиццы съест, того и правда. Он на вид, конечно, здоровый мужик, и сразу же согласился, глядя, наверное, на размеры Кемы, подумал, что здесь все будет очень просто для него. Спустя 3-ю или 4-ю пиццу нашего гостя разморило, так что он тихо мирно уснул. А Кемка все ест и ест, ест и улыбается, сам удивляясь, куда в нее столько влазит. А мы что? Решили, что нужно отомстить соседке. Так что аккуратно перетащили копа к ней через балкон. Заодно закинули туда коробки из-под пиццы, да и саму подарочную упаковку, чтобы там уже полицейские сами терялись в догадках, какого черта тут происходит. Затем же уже сама Кема звонила в полицию и своим фирменным измененным голосом вызывала наряд на адрес соседки, мол, там держат в заложниках их сотрудника. Я вообще офигевал с происходящего, явно не каждый день такое увидишь. Не знаю, чем там закончилось, но ни соседка, ни сами полицейские к нам больше не приставали. Спасибо еще раз за подарок и поздравляю с надвигающимися новогодними праздниками. И тебя с наступающим Новым годом, и тебя. Ну вы, конечно, и придумали. Но надеюсь, что вы больше ничего подобного выкидывать не станете и подставлять мою бороду тоже. Так, значится, это было последнее письмо из всех адресатов. Судя по вашим откликам, эти ученые постарались на славу. И, видимо, из-за прообраза все клоны так благотворно влияют на вас. Интересно, что они собираются делать со своим детищем дальше? Пись-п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 ись. Погодите-ка. Кажется, пришло еще одно письмо. Здравствуйте, дорогие участники эксперимента. По прошествии испытательного времени, после имплементации нескольких ревизий проекта К-26, а также обработки всех отзывов от участников тестовой группы и анализа данных непосредственно с наших клонов, к сожалению, мы вынуждены принять решение о приостановке наших разработок в данной области. Все образцы, которые были выпущены в свет за период лабораторных и полевых испытаний, так и не смогли в полной мере воссоздать поведение человека и его характерологические особенности, которые мы закладывали в качестве базового модуля для наших изделий. Безусловно, полученные данные, как и итоговый результат, могли бы быть использованы для продолжения нашей работы. Но мы не можем заменить реального человека, как бы нам этого не хотелось, и как бы слепо мы не стремились к этому. Благодарим вас всех за участие в нашем эксперименте и поздравляем с наступающими новогодними праздниками. Всего вам хорошего. Так, свет включили? Включили, отлично. Мы начинаем. Ну что, ребята, праздник подходит к концу. Значит, самое время поздравить друг друга с этим замечательным событием. Занимайте места около елки, забирайте свои подарки, а мы скажем вам немного поздравительных слов. Тарзан, начинай. Кемкаград. Волшебное место, наполненное теплом и скрытое от посторонних глаз. В этот праздник желаю, чтобы это место становилось все волшебнее. Кофе, обиходы и сыры становились все вкуснее, шепот все слаще, а ваши огоньки все теплее и ярче. Новый год. Само название говорит нам о переменах. Так пусть эти перемены будут хорошими
и приведут нас к искомому счастью. С Новым годом, Кемкаград! Спасибо. Так, теперь у нас есть новые гости. Белочка, давай ты. Ну что, скоро наступает новый 2023 год. Надеюсь, вы успели нарядить елку, купить мандаринов и также купить подарки своим родным и близким. Если честно, каждый раз становится чуточку грустно и одновременно радостно на душе от многих позитивных моментов, которые были в уходящем году. Может быть, это говорит за меня сейчас моя старость, но не об этом. Хочу в первую очередь поблагодарить Кемку за то, что она собрала вокруг себя хороших людей, за то, что отдает всю себя своим зрителям, за то, что всегда открыта. Ты безумно крутая, вот что я тебе скажу. Ты мотивируешь многих людей, ты радуешь многих людей, и для кого-то ты являешься примером. Это достойно. Хочу пожелать тебе и твоим зрителям всего самого наилучшего в новом году. Крепкого здоровья, само собой, крепких нервов, и чтобы все ваши поставленные цели на этот год были реализованы. И помните, что вы нереально крутое комьюнити. С наступающим Новым годом вас! Отличное поздравление с Новым годом. Шатена, скажешь что-нибудь для Кими? Знаете, я долго думала, с чего могу начать. Мне хочется сказать о многом, о том, что чувствую, но не представляю, как описать то, что ощущаю на сердце. Кеми для меня стала важным человеком в жизни. Наверное, не просто подруга, а нечто большее. Я помню времена, как мы могли с ней смеяться до самой ночи, общаясь в Дискорде, и как вместе плакали. Мы даже занимались спортом вместе, и это было очень весело на самом деле, хоть и заканчивали каждую тренировку еле живыми. А наши совместные посиделки за чтением книг. Для меня этот момент особенный. Я испытала самые теплые чувства, зная, что в это же время, пока я читаю свою книгу, Кеми сидит так же и читает свою. Мы словно были вместе на расстоянии. И когда-то это расстояние сократилось до крепких объятий. Все это останется в моей памяти на сердце навечно. Хотя я знаю, что у нас с тобой, Кеми, будут еще 1000 других моментов, которых мы будем проживать и вспоминать в канун Нового года. А сейчас пусть наступающий год будет для тебя теплым, для сердечка и радостным для души. Я искренне тебе этого желаю. Ты прекрасный человек, и я счастлива тому, что ты есть в моей жизни. Я люблю тебя, Кеми. О, это безумно мило. Но я дополню от себя лично. Вот и наш любимый Новый год. Мы долго его ждали, и он пришел. Для людей год — это не только лишь проведенное время, но и, как сказал один человек, годы — это опыт, а опыт — это балдеж. 2022 год действительно выдался непростым, но, несмотря на это, мы все еще здесь, и мы вместе, и мы, как великая сила, вновь объединились, чтобы совместными усилиями постараться забыть про все плохое и в то же время подарить вам заряд положительных ощущений. Что бы ни происходило вокруг, каждому из нас не стоит забывать о своем очаге внутри, которым он может обогреть и себя, и других. Сейчас же мы сами выступаем в роли тех, кто дает частичку своего тепла другим, тем, кто в этом действительно нуждается. Пожелаю вам слышать и слушать свое сердце, следовать в выбранном пути, тем самым получая как можно больше счастья в своей жизни. Пожалуй, с появлением любимого хобби за период здесь я вновь открыл для себя, что каждому из нас важно чувствовать себя на своем месте, быть в компании любимых людей и продолжать движение вперед. Всегда помни, что даже если жизнь временами напоминает самый плохой сон, то знай, затем он обязательно закончится. Что касается Кемкаграда, для меня это место стало хабом поддержки, веселья и заботы. Надеюсь, и моя деятельность помогает вам чувствовать себя легче и лучше, но или хотя бы смешит вас, ведь смех — это то, что помогает нам справиться с трудностями. Для меня все это стало важной частью моей жизни, и я постарался вносить свой вклад сюда. На этой ноте поздравляю вас с Новым годом, который, я надеюсь, пройдет у нас всех просто отлично. А еще
Пусть за нами будет присматривать счастливая и улыбающаяся лисичка. С Новым годом вас! С Новым годом! В долине снежных снов остался след любви. В двери подкрался год, и праздник вместе с ним. Они зажгут звезду, они зажгут звезду. В этот волшебный час вновь греет тот очаг. Забыв про все и всех, тепло несется к нам. Найдя в ночи звезду, найдя в ночи звезду. Пусть в чудесах займем место мы, просто знай. И за пределами всей земли я смогу отыскать блеск твоих глаз. И в сердце моем песен, в глазах теплится свет. Насквозь я вижу мир, словно преград нет. Ведь вижу я звезду, ту самую звезду. Пусть в чудесах займем место мы, просто знай. И за пределами всей земли я смогу отыскать. Держим курс, через время мы там, мы тут. Яркий свет звезды, как новый путь, никогда не покинет нас. Блеск твоих глаз. Я смогу отыскать. Пусть в чудесах займем место мы, просто знай. И за пределами всей земли я смогу отыскать. Держим курс, через время мы там, мы тут. Яркий свет звезды, как новый путь, никогда не покинет нас. Блеск твоих глаз. Мне... Я туплю. Я же прихожу отсюда, смотрю на вас, типа, упырить, хули вы приперлись. Окей, диван, почему мы уходим куда-то в стену? Типа, двигать диван. Я не настолько старая. Короче, давай последний. Вот. И я сейчас чуть не сказал, ну, для истории, вдруг ты будешь делать странные кадры и все остальное. Видела бы ты, как мы кемок недавно на складе разминали. Это была та еще история. Еле успел переключиться. Жуть. Сейчас бы наразминали кемок на складе. Может быть, он это запилит в самом конце. Типа, бонус. И Лера такая... Титры. И меня на диване.
И меня на диване. И тут грациозно влезает микрофон такой. Я тоже умею как Кемка делать. Нет, как Кемка никто не может.